Хотим представить вам видеоотчет о проделанной работе, ремонтно-отделочной работе. Значит, старый жилой фонд, ремонт не делался порядка 30 лет, то есть ремонт от застройщика. Значит, были выполнены следующие работы. Дом у нас кирпичный, стены были в ужасном состоянии, соответственно, нужно было полностью избавляться от штукатурки, выставлять направляющие маяки, штукатурить стены. До этого была выполнена работа по электромонтажу, полностью новая вся разведена проводка. Вот. Когда уже говорим о штукатуре стены по маякам, ровная вертикаль, горизонталь у нас получилась по стенам. Значит, далее была нанесена стекловолоконная сетка от трещин. Соответственно, дальше были выполнены работы по шпаклеванию стен. Дальше потолок у нас натяжной, пленочный. Вот, оператор, покажите. Значит, эта стенка у нас исполнена фотообои. Вот такие у нас красивые фотообои. Вот. Выравнивался пол самовыравнивающей стяжкой, значит, и укладывался ламинат. Оббивалось все плинтусами. Вот. Соответственно, дальше были выполнены внутренние откосы, поштукатурены, соответственно, покрашены. Вот. Работы производились 10 дней. 10 дней. Значит, что могу сказать? Заказчица осталась довольна выполненными нашими работами. Значит, пожалуйста, обращайтесь в нашу компанию, всегда будем рады вам помочь.